Привет всем! Сегодня у нас солнечная погода, хороший день, тепло на улице. Сегодня занимаюсь непрофильной работой и занимаюсь я с Mercedes W219 CLS дизельный 320. Работа у нас заключается в следующем. В этом кузове, так как это, насколько я понимаю, спорт купе, безрамочные двери, очень часто на передних дверях, особенно на водительской двери, рвется тросик подъема стеклоподъемника, тросик подъема стекла. Заказал я вот такой ремкомплект с валиками, с тросиками. Сейчас моя задача будет разобрать дверь и заменить все эти механизмы. Для того, чтобы разобрать эту дверь, нам надо снять эту крышку, там крепление. Вот эту крышку, там есть крепление. Здесь крепление. И здесь два крепления. И по идее и снять динамик. Приступим к работе. После того, как мы сняли обшивку, мы видим вот такую картину. Шумоизоляция. Надо пробраться туда. Вот туда. Где-то, наверное, я сейчас сниму этот блок управления, потому что обшивка его держит. Потом буду снимать эту обшивку, потому что мне надо пролезть в его подъемник. Как выяснилось, обшивку можно просто вот так вот, не обшивку, а шумоизоляцию. Так вот подогнуть, а блок не снимать, что-то он когда тяжко снимается. Но по факту надо сейчас достать вот этот механизм с тросиками, со всеми делами. Очень много покумеков, я все-таки решил снять обшивку. Лучший обзор для этого. У блока 4 крепления, чуть снизу подделал, и они вышли. Снял динамик, 3 крепления. Он чуть проклеен по кругу, поэтому с обратной стороны помочь мне надо. Сейчас будем дальше разбираться с стеклоподъемником. В общем, как я понимаю, у нас есть один болт тут, один болт тут, здесь и вот здесь в отверстие вставить отвертку и там нащупать. Сейчас будем это все дело снимать, а еще надо снять моторчик. Короче, совсем все не весело. Посмотрел, а здесь разбиты фиксаторы. Вот сейчас отдержалось только на моторчике. В ремкомплекте их тоже нет. Значит, так и будет держаться. Сейчас смотрите, опустил немножко стекло. Тут один болтик. Вот он. Второй болтик. Они держат стекло. Сейчас я их отключу и стекло, наверное, подниму вверх. Также смотрим в эту щель. Вот в эту. Там видно будет гайку, которую тоже надо будет открутить. Она держит. Продолжаем. Без малых усилий снял я стекло. Достав от молнии. Потом будем разбираться, как его ставить на место. И вот он, наш сам механизм подъема стекла. Менять систему тросиков, соответственно, разберемся, как поднимается, опускается. Пару слов о ремкомплекте. Заказывал с Алиэкспресс, производство Турция. Ну, посмотрим, как она будет входить. Сейчас у меня задача, как троса правильно продеть
что правильно надо сделать. Смотрите, что творится с этим тросиком. Разжевало просто. В общем, что у нас получается? Стеклоподъемник я уже установил. Там есть проблемы с установкой вот этого колесика и натяжкой всей системы. На самом деле система была вся разорвана, поэтому ставил интуитивно. Ну и смотрел по видео. Ну я думаю, в принципе, все правильно собрали. Если нет, то будет печально, придется заново разбирать. Закрепил сейчас, чтобы не вылетело. Вот это, я не знаю, ролик он называется, да. И здесь отломаны у нас крепление, поэтому не держится, прихватил пока что. Сейчас поставил эту рамку с тросиковой системой. Буду ставить стекло и буду проверять. Время уже заканчивается, уже скоро, ну уже темнеет, и поэтому надо заканчивать машину. Не стал все подробно снимать, отдавать ее человеку. Ну что в конечном итоге у нас получилось? Из-за того, что мало времени, я не стал показывать процесс сборки. Он, в принципе, обратный процесс разборки. Я, конечно, уже проверил, но теперь для вас еще покажу. По окончании проделанной работы могу сказать следующее, что работа на самом деле не очень трудная, но и непростая, тем более если ее делаешь первый раз именно на этом автомобиле. Потому что на каждом автомобиле есть свой нюанс. Я до этого, конечно, разбирал двери, но, повторюсь, на каждом автомобиле есть свои нюансы. Именно в этой работе для меня было трудно, что сам механизм был уже испорчен, то есть тросик лопнул. И собирать его заново приходилось больше интуитивно, ну и смотря какие-то видео. Собирая всю эту информацию в кучу, в конечном итоге я получил результат. Также для меня было трудно намотать на ролик, который непосредственно вращается от электромотора, сам тросик, который двигает, ну, поднимает по салазкам и опускает стекло. И в заключение могу сказать, что всем, кто досмотрел до конца, спасибо за просмотр. Если что-то вам понравилось, не понравилось, можете писать в комментариях. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, колокольчики. До новых встреч!